некоторые видео, их, кстати говоря, не так уж и мало. В окончательные варианты видеопрограмм, транслируемых YouTube каналом Ртищева 9, по тем или иным причинам не попадают. Недавно перебирал свой видеозагашник, наткнулся и решил объединить их в рубрику, которая будет называться «Остановка постмодерн». Хотя для нашего скромного городка постмодерн звучит как монгольский рок-н-ролл. А хотя, с другой стороны, конечно, будет выглядеть как пародия, но я предпочитаю другое определение. Это будет своеобразная подборка омажей. Омажами называются произведения, в которых нарочито подчеркивается, что они кого-то копируют, но прежде всего этим высказывается дань уважения мастерству художника, творчество которого пропагандируется таким образом. Вот мы будем брать некоторых представителей постмодерна, их знаменитые, конечно, прежде всего арт-жесты, и будем находить какие-то конкретные примеры, похожие в нашем городке. Вы скажете, да где? Да буквально за каждым углом. Вот, например, хоть за этим, за которым сейчас завернем, и где вспомним художника-постмодерниста Майка Лэнди. Майк Лэнди прежде всего известен тем, что в один из периодов своей жизни полностью обнулился. То есть продал, раздал, выбросил все принадлежащие ему личные вещи. Мебель, деньги, одежду, картины и так далее и тому подобное. И остался только в одном комбинезоне. Да и тот комбинезон ему подарили. Ну не будет же он ходить голым в конце концов. Так вот, ему его подарили рабочие выставки. Его выставки. Чтобы хоть как-то приодеть художника. Вот он угол, за который заворачиваем. Так вот, а кроме этого жеста, Майк Лэнди известен еще и тем, что собирал образчики сорняков. Не просто сорняков, а сорняков, которые растут в городской черте. Ну вот, например, как таких. Сейчас подойду, и вы посмотрите на этого красавца. Или красавицу. Кое-кто называл ее амброзией. Хотя это, насколько мне известно, никакая не амброзия, а циклохена. Звучит так поэтично, но между тем серьезный карантинный сорняк, который, когда распространяет пыльцу, приносит много беспокойства людям, страдающим аллергией. Вот Майк Лэнди, образчик этой циклохены, конечно бы, изъял и поместил в свою коллекцию, в свой гербарий сорняков, которые растут в городской черте.
Ну, начало коллекции «Остановка постмодерн» положили еще вчера, когда предложили вам пару видео из своих видеозагашников. А сегодня мы ее продолжаем. Ну и будем пополнять по мере возможностей. И подумал, может быть, действительно стоило назвать-то рубрику не «Остановка постмодерн», а «Постмодерн за каждым углом». Ну, может быть, над этим тоже подумаем.